Ребят, всем привет, с вами я, Эндерменчик, ребят. Сегодня я буду ходить, ребят, в вот этом скине до февраля, пока зима наша не закончится, холодно. У меня кофточка такая, и такой скин. Да, ребят, у меня пошло обновление, не обновление, а мод. Ребят, это мод на Новый год. Иху! Это снежки сейчас. Ребят, вот такое у нас украшение. Сегодня я собираюсь удлить свой дом вот в той стороне. Ребят, и мы приступаем. О, видите, все обновилось, и все меню обновилось. Видите, буквы стали. Это капец. Наоборот. Нечаянно я по привычке нажал. Это я хочу взять наши любимые алмазики. Алмазики из изумруда. Да, ребят, даже стекла вон такие. Самое вот эти стекла я возьму. Также я чуть-чуть деревню нашу украсил. Также у нас с модом деревья. Давайте я вам покажу. Вот, это весь мод. Подарочки. Головы. Головы. Давайте запустим ракету. Фиолетовый. Коричневый, розовый. Фланговый. Вот черный. Давайте запустим пару фейерверков. Вот, давайте еще. Кто пошел? Вау. Ну, ребят, будем на Новый год праздновать это. Так, ребят, до этого, что я хотел сделать? Сначала я хотел здесь убрать этот заводчик. Я решил построить уши свой дом. Не просто так. Вы знаете, просто так я так ничего не делаю. Так, надо вот это. Чего, блядь? Да, ребят, я хочу уши, а построить котел. Так, я беру и зачем лаву убирать? Так, ты вышишь свой дом. Ну, так, я как думаю, надо так делать. Это кто сейчас был? Так, я думаю, делаем вот так. И Это кто сейчас был? Не знаю, так. Ну, ты родись тогда. Смотри. И, ребята, я сейчас снимаю, не обращайте внимания. Мешать не будет, надеюсь. И как впрочем, да, ребят, вам, походу, так себе понравилось мое выживание на скайблоке, ребят. Если будет под этим видео очень много комментариев, тогда я выпущу новый видос. Тоже следующий видос, походу, будет про... Я, ребят, там построил дом. Да, я построил дом. Ребят, я нашел еще, как говорится, 2 алмаза. И надо сделать кирочку. И, короче, еще скопать. Я даже буду все сделать на видео. Я и так там много чего сделал без видео. Так. И надо еще здесь. Ой. Алмаз. Ой. Алмаз и алмаз. И есть видео. Есть еще один алмазик. Вот так. Также сейчас я улучшу нашу защиту. У меня вся лава уже разлилась. Надо разлить еще лаву. Вот здесь лавки. Здесь. Да, ребята, я делаю еще вон там. Ой, я забыл закрыть. Ой. Ты что-то не понимаю. Оп. Ничего не понял, ладно. Так, дальше я построю как? Как у нас сначала алмаз идет. Да, это сначала алмаз идет. Также, подождите. Сейчас алмаз должен быть. Здесь идет алмаз, как я понимаю. Да, ребят, это я еще буду сносить. А вот крышу я оставлю. Да, здесь у нас стекла все. Желтые. Да, и изумруды дальше идет второй слой. Нет, там будут изумруды, а видишь, алмазы будут.
И здесь будут что? Третьим слоем Вот эту брать. не надо. Да. А здесь продолжение будет нашего дома. Так. Здесь так делаем. Дальше идет алмаз. Пускай же уже алмазный. Ну, что, А дальше алмаз будет у еще нас из кварца. Вот такой вот домик. Вот, уже домик наш готов. Ты сказала уже сломать. Ну что, надо. Да, я хотел сделать. О, Давайте какие. здесь алмаз. Здесь изумруд. Вот. Пусть здесь я поставлю. Пусть пока здесь изумруд стоит. Здесь алмаз. А здесь изумруд. Здесь Алмаз. Ой, даже... Вот. Ой, изумруд. Алмаз. Все. Так у нас пол получился. Также надо здесь я... Окна. Не мешай. Здесь делаем окна. Кроме... Да. Кроме вот этой стенки я неправильно чуть построил. Это страшно. Давайте сделаем полублоки, где наши... вот такие кирпичные. И здесь я хочу все в кирпиче сделать. Когда вам не послышалось, вам будет странно. Зачем кирпич? Ребят, сейчас я все покажу и расскажу. Подождите, вот этот домик вот очень теплый. Оп, все. Тут Так. должен быть... И как-то надо еще здесь полублок. Делаем. Даже, может, 2. Так. А здесь уже кварцевый полублок. О. Что я хочу сделать? Так, сначала делается... Ты что, пол такой хочешь? Нет. Надо хоть лаву разлить. Нет. Все неправильно. Дальше здесь берем... Ой. Далее вставляем этот камень. Так что такое? Потом еще вставляем вот здесь камень. Здесь вставляем... Здесь решетку вставляем. Так, здесь надо тоже окна выбить и ставить изумруды. Что же там все выбито? Дальше все это Это подсыпаем. печка такая, да? Да. Что, ты готов? Да. Ой, я правильно делал, все поджгу. Мне надо кирпич. Берем кирпичик. Я вот так ставлю. А почему печу делаю? Потому что он подрезается. Да, позже. Так. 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 Печку что, легко так делать? Так, здесь делаем так. Надо с другой стороны зайти. Со двора. Это все мешает. О, ухудшение нашего домика. Все. Едут глаз. Здесь надо. Вот здесь мы все закрываем. А здесь идет так. Может, надо ты еще трубу блоки. еще сделаешь? Так, и еще здесь блоки. Так. Это будет труба. Так, дымоход. А что еще дымоход? Вот так прыгать? Нет, так, еще закрываем. Здесь, ну, как бы здесь можно Может, блоки посидеть еще, если Ладно, не все, хочешь. плитка закроем, полблоками. Так. И еще последний полблок. Так, теперь нам блоки. Берем блоки и вставляем здесь блоки. И так надо повыше. Зачем? Дымоход должен быть огромный. Я сейчас Что сделаю. туда можно прыгать? Так, здесь надо тоже. Здесь, конечно, здесь больше уменьшаем.
Ой, Готово. здесь просто мы делаем так, помните? Оп, оп, оп. Так. И еще закрываем. Ой. Я сказала же прыгай. Закрываем. И думаю, уже хватит. Такой у нас дымоход. Прыгай. Прыгать. Так, надо здесь еще надеюсь. Крышку ты будешь думать. Так. Все. Ребят, вот так домик наш выглядит. Прыгай в лаву. Ребят, надо сделать, знаете, так, ребят, так делаем. Кварцевые блоки. Вот так. Все, закрываем. Закрываем. И закрываем. Вот так, ребят, все спичком. О, блоки вот такими. О. Нет. А, просто... Все, ребят, наша крыша готова. Такая крыша у нас уже готова. Давайте идем внутрь. Так, ребят. Может, ты что-то зелье приготовишь? Все, ребят, вот так выглядит наш камин. Доход. Если мы покрыться. Камин. Тут печечка. Только нам не хватает. Так, мне надо... Мы сейчас класть стулья. Да. И я сказала, что стулья. Давайте возьмем такой черный дух. Все из инвентаря убираем. Смотрите. У меня инвентарь. Все изменилось. Мне интересно, а можно? Лучше просто проверить. Так, например, раздатчик берем и... Как вы знаете, оставив раздатчик, вы никак не можете сюда ничего поставить. А если присядете, далее, то можно тебе вот так только узнал недавно. Так, вот так берем и греемся. Да, ребят, А что ты сидишь? здесь надо иначе ставить. Что-то праздничное. Вот так. Если я поставлю подарки, так, если возьму такой зелененький подарочек, поставлю его здесь. Вот так, подарок. Мы Что-то он сказал Ильяду. вкусный. О, это уже я понимаю. Не повторяй мне. Всё, ребят. А то... Ой. Ну пусть будет, пусть будет. Ой, зеленый. Вот это зеленый. Ты зеленый убрал. Зеленый хочешь? Ты что, картину хотел поставить? Так. О, Носок. носок. Это твой носок. О, носок. А здесь? О, носок. И здесь вот. Нет, О, нет, нет. Носок. носок. Я так понял, что у него нету. Здесь посыпаюсь это. Тут че? Ты че здесь снимаешь? А что Ильяду не хочешь? Ты что наделала? Вообще уже. Иди выйти печку свою. Так. Где выйти вот эту печку? Что делай? О, блин, был уже. Видали? Да. О, это не то, это. Я опять носок. Вот носок был. Где он?
Минус носок. Уже был. Не был. Где-то сок. Где? Ребят, давайте найду носок ему продам. Так, я уже свой котел оформил. Все, ребят, на этом буду уже прощаться. Вот так, лента. Ой, минус был. Лиана. Повесить. Все, ребят, так я свой домик оформил. По новогоднему. А? Повернись. Зачем? Повернись. Да повернись же. Повернись. Сейчас вот так оформим. Ты что тут типа пишешь? О, еще носочек повесил. Это вот круто. Не, на тебе не носочек. Хочу вот так, шарик. Во, ребят, Вот. так я оформил свой крутой домик. Ребят, теперь у меня есть С одной дымоход. землей. О, ребят, снег пошел еще. Ребят, ставьте жирные лайки, если вам понравилось это видео. С вами был я, Эндерменчик. Да, ребят, и если вы хотите продолжение, как я в своей деревне, с Новым годом, ребят, не запомните, этот скин будет до 28 февраля. Ребят, всем пока!